Я, Шумилов Роман, пришел в объединение «Искатель». И мой педагог сразу предложил мне сделать деревянную поделку из дерева, механическую. Моя цель проекта – осуществить действующий проект на основе чертежей флюгера. Моя задача – найти их историю и основные виды. Первая механическая игрушка была найдена в Египте и датируется 3-м тысячелетием до нашей эры. Это был шагающий бык, у которого ноги двигались свободно, и он так шагал из-за перевеса по склону. Механические игрушки можно поделить на несколько видов. Это игрушки на разводах. Бык. Вот этот. Кузнецы. С балансом. Качающиеся и кувыркающиеся. А также каталки. Свою поделку я собирал поэтапно. Сначала я нашел чертежи в интернете, подобрал материал, перевел их, чертежи через копировальную бумагу на дерево. Потом закрепил стойки для оси вращения, прикрепил декоративную крестовину вместо флюгера. Перед этим перед ней шарик, для того, чтобы она не касалась подставки. Подогнул ее медную проволоку примерно 1 сантиметр, подставил самого человечка, обвел карандашом место ног, соблюдая так, чтобы все двигалось. После этого я продел медную проволоку в руки, опять же соблюдая так, чтобы все двигалось, и закрепил на конце ее деревянным шариком. Для работы над композицией мне понадобилось дерево, электролобзик, медная проволока, также свернильный станок и выжигатель. Краски, лак. На композицию у меня ушло всего 107 рублей. Также я очень доволен своей поделкой. И как и остальными, это лесенка, которая поднимает шарики, а в конце они сами падают. И шары Ньютона. Все остальные поделки были сделаны другими ребятами в объединении «Искатель». Спасибо за внимание.